приехали мы тоже другой день вечером справляться. Вчера, вот я же говорила, помыла окна. Вот, думала сегодня доделать, но непредвиденные обстоятельства. Заболели дети, как бы у Ярослава температура 39 была. Катю просто тошнило, к вечеру поднялась, или даже к утру температура. В общем, ночь бессонная. День то же самое, пришлось скорую вызывать, потому что врачей детских у нас нет. Сказали, или справляйтесь сами, или вызывайте скорую. Вот у Ярославы опять в обеде 39,1 температура была. У Кати поднялась, поэтому дети дома, пришлось как бы сегодня находиться дома. В общем, день я провела, получается, дома с детьми. Ну как, не совсем, ну с детьми-то, но за это время я успела забить 6 бройлеров. С матерью пощипали, как бы разделали, просили. И вот поэтому как бы не совсем зря я просидела дома. Вот на завтра планы у нас еще, наверное, десяточек забьем. И на послезавтра десяточек, чтобы их меньше было. Потому что уже как бы пора их и забивать. И что выросло, то выросло. Так, иду сказать. В общем, сегодня у нас ветруган просто сильный. Просто офигенный. Вот. И, в общем, разорвала весь наш целлофан. Все наше красивое сено будет теперь некрасивое. В общем, а сколько мы за него отдавали? Около 2000, по-моему. Или 1700, или 1800, или за этот. Ну, в общем, что-то вот такое, около 2000. В общем, все. Ветер разорвал все, что было красивое. Вот. Мы думали как раз сохранить вот эти тюки будут как бы хорошенькие. Но, в общем, я даже не знаю. Мы, получается, не сэкономили, а вот и на это деньги потратили. И, в общем, еще надо будет покупать. В общем, получается, нифига мы не сэкономили. Вот, Игорь кормит поросят. Приехала Ира с нами помочь. Сегодня приехали просто к управке. Она пошла за конем, он там дальше стоит. Вот. Так что сейчас надо будет идти за коровами, потому что темнеет. 6 часов, в общем, уже темно. Козам дала, маленьких коз загнала и барашков. Поросятки хотят кушать. Так что, а Ярослав еще такой скоро уехала, температуру ему сбила. Так что собирался ехать тоже в деревню. Ну, какая ему деревня, когда такая температура. Поэтому вот, остался дома. Такие вот у нас дела. Насыпала козам корма, но ест одна Маруся. Почему-то. Маленьких, не подпускает. Так. Игорь меня послал кормить бычков. Ну, пойду кормить бычков. Мне кажется, еще Игорь сарай кое-где задел. Еще сейчас вот на обратном пути будем идти, надо будет посмотреть. Кирпичи вставлены на те места, где прогрызли. Вот хочу посмотреть. Так, еще Гришу тоже не выпускали. Надо выпустить. Все, осень у нас уже. Ира с конем идет. А мы идем к телятам. Сейчас покормлю, попою. Пока. Так, этих нету с козами.
соседей. Наверное, надо козла теперь выпускать. Телятки кушают, насыпала им муки. Этим малышам сыплю отдельно на сено. Не подходят они есть к большим. Орлика я тоже накормила, напоила. Выпил 3 больших ведра воды. Да, Орличек. Такой пучара наш. Что ты? Успокойся. Ну куда ты, Орлик? Сено положила ему соль туда. Иди соль ешь. Успокойся. Все, пока. Пойдем за коровами. Маленькие сюда им насыпал. Тут едят на сене. Идите. Что там едят? Так, коровки кушают сено. Коров подоили. Моем аппарат. Вот. Коз тоже подоили. Молоко налили. Все. Можно ехать домой. Козу эту оставляем тут. Коза, что хочет, то и делает у нас. Коров подоили, это значит я. Аппарат помыли, это значит ты. Чтобы было понятно. Все. Я же говорила, что я не успела сегодня помыть, так как дети заболели. Ну все. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.